А есть какой-то способ, как сделать обед в бит 100 раз вкуснее? Ну, конечно, есть. Не стоит завтракать. Час для смачненького. Це кулінарна країна на ІРТ. Ми в гостях у сімейного ресторану і броварні Віват провінція. Поряд зі мною. Тимофій, шеф цього ресторану, який до речі, нещодавно приїхав з поїздки. Де він був? Yeah. Що привіз? Які рецепти, які рецепти, страви? Сьогодні про це і поговоримо. Ну, ми поговоримо об этом, а приготуємо немножко другое. Був я в Прикарпатті. в Прикарпатті є інтернет при немножко на поработать, поэтому они выйдут в следующей программе. А, а мы где-то через 2-3 недели сделаем неделю прикарпатской кухни mm -hmm. в ресторане. Это, out это, out это, будет, это будет хлеб, хлеб с кукурузной мукой, обязательно банаш, и, мабуть, такие гуслянки. Банаш це еще? А банаш а? это кукурузная каша, традиционное блюдо наших западных украинцев. Mm -hmm. Западной Украины все ж таки помещаемся. Да. Возвращаем, да. Возвращаемся к нам, возвращаемся к нам, к нашему зоопарку, нашему зоопарку, и мы э, будем готовить сегодня э, салат из, со с мясом страуса и э, фазан, фазан с грибным соусом. Начнем мы с готовить фазана. Фазан. Да, нам, нам э, понадобится тушка фазана. Для этого мы отрезаем шею, которая нам не нужна будет, и отделяем, делаем такой вот надрез и снимаем кожу вместе с мясом. Так, аккуратненько поддевая. Курсы по талоганатому проходить не потребно? Чтобы... Нет, для этого, достаточно, получить, для этого достаточно получить хорошую практику Ясо... по работе с птицей. Мясо фазана. Чем оно отличается? Оно более сухое, более жесткое. Но в отличие от мяса домашней птицы, это мясо дичи. А дичь не так просто накормить тем, что она не считает для себя полезным. Поэтому мясо дичи всегда э, ценится своей, своим качеством, своим неповторимым вкусом. Ну и, соответственно, э, мясо дичи гораздо полезнее, чем мясо домашней птицы. Как мы разрезаем? На сколько частин будет? С одного фазана у меня получается всего лишь два блюда. Ну, фазан небольшой, ну, не да, небольшой. Тимофей, ездила на Захидную Украину, до кого ездили? Насколько я знаю, вы вот такие дружные отношения с участниками пекельной кухни, так? Безусловно, безусловно. Вы ездите до них в гости, друзья да. до вас приезжают, так? Ко мне приезжают друзья, мы ездим друг к другу в гости, то есть мы не теряем контактов, делимся опытом, это интересные поездки, в которых э, приобретаются какие-то определенные навыки, потому что э, ребята, которые нас встречают, дает нам возможность не только попробовать блюда своего региона, но и в том числе... И приготовить. Ну, не приготовить, но, по крайней мере, зайти на кухню и посмотреть, как оно готовится. А до кого сами ездили всего В этот раз я ездил в Дарвину. К Эквадорскому гуцулу, как его в программе назвали. Эквадорский гуцул, да. Так, вот мы вот так вот выделяем, потихонечку подрезаем. освобождаю и филейную часть. Дарвинчимов проржачав. Банош. Вот те, що ви говорили на весіллі. Да, так, був був дуже смачний банош. Зі шкварками і сметаною, там була ну, таку шкваркою. Приїчається звідки ви приїхали? Да, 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 так, ну, немножко до просто недавно приїхав, ще не зовсім перестроився. От. Антиляємо. Як кри пусти крила. Коли ріжеш курцю, коли ріжеш курку, то дуже часто там натыкаешься на кистки. Как их резать? Ножем, чем то специальным пристроем, потому что они же затупливаются. Кости курицы разрезаются по, по суставам, для того, чтобы избежать мелких осколков. Так, вот мы отделили полкушки так. фазана. Убираем часть крыла. Все у нас есть отходы? Да. Мы с, с этого потом сварим бульон. Но уже на другую страну. Нет? Купец, нет? Нет. Сюда же. Сюди же. Так, звільняємо м'ясо наше від кисток. Убираємо бедрену косточку. Нам багато костей не потрібно. А взагалі, ще буде робитися з цим м'ясом? Воно Буде смажитись, воно буде варитись? Оно буде жаритися в пара коннектоматі. Угу. Будемо використовуватися параконов. Ну, і от ми имеємо такі полтушки фазанчика. Солим его. Силь берем, посыпаем. С двух сторон. густо. Пазан соль любит. Пазан также любит перец. Но не за да, ну не при жизни, конечно. Так, посыпаем пальцем. Далее, далее. немножечко тимьяна. Буквально чуть-чуть подмариновываем. Белым винным уксусом. Так. Трушечка. Да, немножечко. А сколько марноватость он ну, принципе, так... Минут 30. Минут 30. 30, 30, 30 еще. Так, и после этого, после этого его убираем немножечко в сторону, берем чернослив. маринуется. А, а чернослив. с черносливом, с чем мы будем работать? Это... Немножечко меленько так нарезаем. Буквально три черносливинки. Для того, чтобы придать. Слегка прикопчений сладковатий вкус нашого м'яса. Тимофеє, коли друзі з вашого проєкту приїздили до Полтави, а чим ви тут їх дивували, Чим годували? Своїми блюдами. Це були і ребра на говяжі. Черезно укладываємо серединку фазана. І вот так вот закриваємо. Там якийсь спеціальний замок є на ключик. звісно, да, конечно, вот, вот наш замочок спеціальний лежить. продеваем шпажечки так зашиваем у да, подшили. с одной стороны теперь подворачиваем мясо для того чтобы оно у нас не выглядывало захожим. и потребно еще одна шпажечка Зашиваем. так навыки хирурга у вас же, я бачу да ура но говорится шпажками зашить смогу только поможет ли это больному то уже не ворвыва вот у нас есть вот такой вот наш кусочек, кусок фазана. Что мы с ним Мы немножечко сбрызгиваем на него оливковое масло, mm -hmm. так как своего жира фазана маловато. Достаточно так, просто да. мясо. Берем наш противень, против. укладываем на противень и, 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 параконнектомат. Параконнектомат. Да. и Ставим фазана в параконектомат. Выбираем температурный режим примерно 175 градусов. И, час и время 25 минут. Мы приготовим соус. Для соуса нам понадобится ну, для, для, для фазана, для фазана, да. Шампиньоны. Беремо шампиньоны. Шампиньоны на соус нарезаем такими сегментами. Потому что пластиком нарезавшие грибы, они теряют вкус. Грибочки сколько мы беремо еще грамма 70-80 в данном случае мы взяли 5, 5, штучек. Сейчас посмотрим, может мы, все, может мы все их использовать не будем. Заложите сколько у нас выйдет на выходе. Включаем сковороду. Мыкается она достаточно да. шутка. Берем, сбрызгиваем сковородку оливковым маслом. Вот так. И на более же смажет и немножко. Немножко. нам. Такие усик, у нас 5 да. Сейчас Частучек. буквально 2 секундочки сковорода нагреется. И мы начнем готовить соус. Для соуса нам понадобятся грибы, шампиньоны, кулинарные сливки, соевый соус и соус демигляз. Так, кулинарные а, сливки, Чему а Почему они кулинарные не а, Жирность и они без сахара. Есть кондитерские, это уже с добавлением сахара в и меньше процент жирности. Кулинарная это высокая жирность, Долето. примерно 26, ну в данный момент 30 процентов. А посетите еще вот это как вы назвали? Это соус демигляс. Демигляс. Это то, из чего вот эти кости, которые остаются, которые остаются, обжариваются, обжариваются. Затем заливается водой и варятся 12 часов. То есть потом, потом кости убираются и полученный бульон уваривается в 4 раза. в сковорідку, смажаться там. Ми Смажется кінзу. Під час своїх поїздок чи не додали ви щось до своїх страв? Можливо приправи якісь нові, можливо до суміші з п'яти перців, яку ви завжди використовуєте, ще щось? Після вам є поїздки в Ровно, Я в меню добавил предложение шеф-повара Это слабосоленая скумбри в томатному соусе. Это уши по закарпатски Так, мутовали? Да, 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 да. Это блюдо, которое э, я увидел, мне они понравились ровно. Насколько сколько он из тут в Полтаве куритуется по потом? Замовляют? Заказывают, заказывают. Достаточно неплохие у нас продажи по этим блюдам. Так, грибочки мы слегка спассировали. Теперь немножечко я уберу температуру. Так, вершочки добавлю слегка. І відразу як все в пару. В пару. соус. свої вуз. Запах відвершків який. Добавимо і основу. Так. Але не всю буквально дві столові ложечки. В принципі, наш совод. Так, зварився, Я його знімаю. Гриби також вже готові, так? Так. Гриби. Как правильно объяснить? Они э, для меня не готовы. То есть, степень прожарки грибов или варки овощей альдента То есть в серединке они слегка сырые, поэтому они будут сочные и иметь ярко выраженный свой вкус. Все, наш соус готов, мы его отставляем, ждем, пока приготовится фазан, а пока мы займемся салатом. Сегодня был біля параконвентомата, он показал, что 15 минут будет разбираться с фазаном. За да соус грибный да. готовый. Соус готов, поэтому 15 минут нам достаточно будет для того, чтобы приготовить салат мясо страуса. Да, для, салата, салат. для салата нам понадобится... Начнем мы с соуса. Нам понадобится фран... французская, горчица. Французская горчица. Так, на украинскую действительно не схожа. Да, а, это зерна. Так. Нам понадобится Зернятка, Пішло. оливковое масло. Олія. Нам понадобиться немножечко апельсинового фрешу. З цілого апельсину. Ні, трошечка. Так, ось так ось. робиться справжній фреш. А не те, що пишуть на упаковках. Нам понадобиться білий уксус. Так. Ось білий. Немножко меда. Так, свіжий горічний мед. А що за мед, до речі? Це... Это цветочник. Квитковый. и подсаливаем соевым соусом так соевого соуса в да. трошечка да. и главное все это да. теперь мы ретельно перемешаем вымешали наш соус готов наш соус готов теперь переходим к миксу салатному то есть нарываем его небольшими такими кусочками только рвем что, если салат нарезать ножницами ножом он вступает в реакцию с металлами приобретает э, излишнюю горечь. Mm -hmm. есть, поэтому... А целый лист салата э, такие мои имеет смак, яркие, Че, например, петрушка, кроп? Нет, это лист салата. Дело в том, что э, каждый лист салата имеет свою горечь, и за эту горечь он ценится. Самый э, горький салат, наверное, будет рукава. То есть, если руколу переборщить, можно испортить блюдо. Так, микс салата у нас готов. Теперь мы в него добавляем... Часть нашого соуса. Дуже подобається от минулого разу одного з минулих разів виготували також мікс салату і додавали французьку гірчицю. Вдома спробував смакота. Літні салата ми смачили. Тепер ми беремо, включаємо плиту, додаємо немножечко оливкового масла. Ага. І будемо з страуса. І будемо братися за страусом. Для Для так, нарезаем трешматочку. Зверніть увагу, вот полер який. Страусята. Солим. Отлично солим. Мясо страуса -со любить соль. Я так розумію, разумею, что по рассмажению сіль силь Так. І швидко обжарюємо. Беремо тарілку для подачі. Не встигли підсмажити вже тарілку тарелку для подачи. Безусловно. безусловно. Наносимо. Немножечко. Малюнок наш. Глазурі бальзамік. Так, теперь на, на, на литру М схож, было. Возможно. мацаканова говорил, что я всегда рисую его подпись. Так, рисочка нам уже не понадобится. А я не знаю, что у Мацаканова шоколадом в паспорте Нам нужен будет помидор. Так, помидорчик нарезаем. Это тоже для подачи, да? Это для подачи, да. Выкладываем помидор. Как раз я смотрю, что можно уже мясо справа и, -и, -и, и перевернуть. И пару хвилин не прошло. А мясо уже жарится оно достаточно быстро. Мне не уже подобается, мне здесь уже можно подавать. А вот замуляют, в принципе, вот такие салаты. легенький и злые а, Дело в том, что а, еда в ресторане должна быть сытая, но легкая. Человек должен выйти из ресторана сытым, но утром проснуться без тяжести желудки. Это полезно. Если... Человек утром просыпается так. И наш страу готов. Выкладываем его сюда. И еще люди на вранке прокидаются. Сижога и все такое. То есть это э, признак некачественно приготовленной пищи в ресторане. У нас есть салат почти законченный. Теперь мы вот немножечко капнем нашей глазурки. Вот. На мяско способ. Право Чуть-чуть. А что это за глазурь? Это глазурь из уксуса, бальзамика ну, а и димодена. Да? Она Она кисло-сладкая. И еще чуть-чуть поливаем сверху соусом. Все. Так. Теперь делаем декор, потому что кто любит пастри, кто любит пастри, для них Перчик. мы сделаем, сделаем вот такую каемочку из перца. Все. Все. Картина довершена. Да. Приятного аппетита. Салат готов. Салат із страусиним м'ясом вам знадобиться. Філе страуса 100 грамів. Мікс салата 50 грамів. Помідор 45 грамів. Глазур із бальзамічного оциту 15 грамів. Соус. Оливкова олія 20 грамів. Французька гірчиця 10 грамів. Апельсиновий фреш 5 грамів. Мед 5 грамів. Соєвий соус 5 грамів. оцет білий винний 5 грамів. Оливкова олія для смаження 20 грамів. Так, да, Наш фазан вже готов. Але я думаю, що фазан трошки інший голос. Перед подачею ми обираємо наші шпажки. А також одягаємо перчатку. Перчатки, да? так. Знімаємо шпажечки. Викладаємо нашого фазанчика. І до фазана, звичайно, що у нас буде, це наш соус, який ми готували. Так, його вже треба розігріти. Да, немножечко прогріємо соус то він зачекав свого фазана да він його немножко заждав. Це буде поруч фазан так просто буде поливатися? полываться Ні. Зверху ми не поливаємо, тому що фазан у нас вдався на славу Маскувати і прятати ми його не будемо. то якщо, за м'ясо заливають чимось то С соусом ньому... то со... в одной из передач я говорил французы всегда говорят соус прячет все ошибки точно И обозначаем, что все-таки этот фазан нужно кушать соусом. Чуть-чуть его полить. Так, слегка. И опять же, для любителей острова. Снова будет перчик? Да. На крему тарелки нанесем смесь пяти видов перца. Так, посыпаем. И подкислим немножечко тарелочку. Кто любит более кис кислое, глазурь нашей, нашей глазурью и сделаем вот такую вот подрисовочку. Угу. А то шпажечка у нас еще и для всего надо да. Фазан готов. Приятного аппетита. Фазан из грибным соусом. Половина тушки фазана. Чорнослив 20 граммов. Оцет білий винний 10 грамів. Сіль суміш п'яти та тім'ян. Для соусу вам знадобиться шампіньйони 100 грамів. олія оливкова для смаження 20 грамів, вершки кулінарні 100 грамів. Соєвий соус 10 грамів. Соус демігляс – 5 грамів. Кінза 5 грамів. Друзі, робіть свої дні смачнішими. Готуйте разом з нами з програмою Кулінарна країна. Всього найкращого. До свидання.